предустановки. На практике мы еще все это несколько раз повторим, выучим, а потом опять повторим, и еще раз повторим, и еще раз выучим. Как показывает практика, здесь нужно несколько раз повторить, чтобы хотя бы что-то в голове осталось. Так вот, аппарат имеет, если мы в заводские установки возьмем, у него установлено давление всегда 4,20. Ну, то есть 4 это то минимальное давление, которое вообще генерирует аппарат. А у кого какие мысли, может кто-нибудь уже знает, почему 4, а почему не 2? Или не 1? Это то... А? Ну, а чем оно не физиологическое при одном сантиметре? Ну, вообще-то это немножко не из этого, хотя тоже может быть нехватка воздуха нарастать на вдохе. Дело в том, что ведь человек вдыхает и выдыхает в контур. Да? А воздух должен постоянно обновляться, есть порты сброса, которые дозированно сбрасывают отработанный воздух. И если меньше 4 сантиметров, то возникает выраженный ребрифинг. То есть человек вдохнул, потом выдохнул в контур и это же вдохнул. Да? А если 4 сантиметра, то вот эта подпорка давления и потока быстро обновляет воздух уже. Да? То есть, соответственно, это сделано именно для того, чтобы не возникал вот этот ребрифинг и не нарастала концентрация СО. Так вот, 4. Я хочу сказать, что до сих пор, ну слава богу, сейчас, ну, наверное, по крайней мере, те, которые у меня поучились, этого не делают. Но до сих пор бывает ситуация такая, что к нам приходят пациенты и говорят, мы не можем дышать с аппаратом, вот никак заснуть не можем. Да? Мы смотрим, а у него исходное стоит 4. Ну, то есть, вот народ даже не удосужился подумать, что это может быть пациенту некомфортно. На самом деле, особенно у пациентов с тяжелой степенью апноэ, порой комфортное давление, я вам тоже буду показывать эти данные, может быть и 5, и 6, и 7, и 8, и 9. И мы еще тоже будем говорить про инициацию первого сеанса лечения, где мы должны подобрать то комфортное давление, которое, с одной стороны, человеку будет комфортно вдохнуть и не будет у него ощущения, что воздуха не хватает, а с другой стороны, более-менее комфортно выдохнуть против, соответственно, давления, и чтобы у него не было ощущения, что совсем трудно выдохнуть. То есть некий баланс между комфортностью вдоха и выдоха. Ну, а верхнее давление 20, ну, я скажу так, современные системы, они достаточно умные. Вот еще начиная с сомнобаланса, мы уже термин такой, не заморачивались по поводу вот этой верхней границы, хотя бывает ситуация даже в этих современных системах такая, что по каким-то таким иногда неясным, так сказать, даже проблемам аппарат все-таки начинает завышать давление. И в этом смысле, вот здесь можно посмотреть, возможные проблемы при применении СИПАП. Первое – это недостаточное начальное давление. Оно всегда должно индивидуально подбираться. Нет жесткого критерия, какое оно должно быть. Кому-то нравится 4, а кому-то 10. Это все сугубо индивидуально. Второе – это избыточное повышение давления в ответ на центральное апноэ, на флоу-лимитацию, а бывает такая внутренняя флоу-лимитация, допустим, просто при Хоббл, и она будет все время флоу-лимитация какая-то, да? Ну и из-за утечки воздуха из-под маски через рот, когда я говорил, что если выраженная утечка идет, то аппарат может сбиваться с алгоритма и тоже завышать параметры давления. Бывает еще ситуация такая, что повышение аутосипап выше субъективно переносимого, об этом мы тоже поговорим. Ну или наоборот, через снижение давления в процессе лечения и появления и развития обструктивных нарушений. Ну и так, первое, недостаточное начальное давление. Вот мы даже проводили соответствующие исследования у наших пациентов. Медиана где-то, ну среднее значение это где-то в районе 6-7 сантиметров. Но получается от 4 до 11 сантиметров исходное для пациентов комфортное давление. То есть его, еще раз подчеркну, нужно садить пациента, одевать маску и титровать. Мы все это с вами еще пройдем. И парадокс, что порой человек просто вообще не может начать лечение. Вот он одевает маску, он говорит, не хватает, снимает маску и вообще не может заснуть.
И вот вам, пожалуйста, СИПАП-терапия и закончилась. Следующее. Возникновение центральных нарушений при увеличении давления. Вот здесь достаточно хорошо видно. Видно, в принципе, нестабильность некоторых, да, параметров вентиляции. Но как только давление повысилось до 10 сантиметров, мы видим очевидный чейнстокс. А если аппарат дальше продолжает ошибаться, интерпретировать эти центральные остановки как обструктивные, он еще дальше будет повышать давление. Ну вот здесь тоже характерно видно. В принципе, кривая характерна для чейнстокса, но вот здесь аппарат что-то так вот поошибался несколько раз и давление поднял. Но тут, слава богу, не перестал ошибаться и давление даже начало снижаться. Ну, потому что на центральной остановке повышать давление не надо. Здесь вот мы видим, как повышается давление в ответ на флоу-лимитацию. Но есть флоу-лимитация на уровне глотки. Ну, это, собственно говоря, проявление синдрома обструктивного апноэ сна. А у пациентов с Хоббл есть флоу-лимитация на уровне крупных бронхов. И, собственно говоря, вот ровно так же аппарат может завышать эти параметры и ухудшать приемлемость лечения. А мы ведь, в принципе, должны подобрать то, ну, скажем так, минимальное давление, которое откроет дыхательные пути и максимум устранит нарушение дыхания. Потому что можно, конечно, дать давление 20. И мы все замечательно устраним. Но спать с ним невозможно. Поэтому мы должны баланс найти между, с одной стороны, эффективностью давления и его повышением, а с другой стороны, приемлемостью и снижением. Вот тоже характерная картинка. Это просто с разных аппаратов, которые мы как-то пользовали. Это стайка, между прочим. Да? Видим, вот здесь началась достаточно выраженная утечка. Вот ликс. Да? Ну, такая, скорее всего, через рот, потому что видно вот такая весьма характерная. То рот откроется, то рот закроется. И мы видим, как аппарат ошибся и начал резко повышать давление в ответ на утечку. Следующее – это так называемый узкий терапевтический порог. Как я сказал, аппарат пытается устранить все. Апноэ обструктивные, гипопноэ, флоу-лимитацию и храп. Но в принципе человек ведь может с неосложненным храпом замечательно высыпаться. Да, и никаких проблем не будет. И даже с некоторой степенью флоу-лимитации может хорошо спать. Да, если мы все устранили давлением, допустим, 12, ну и слава богу. А если цена устранения всех этих нарушений 16 или 17, а это уже критический порог переносимости СИПАП-аппарата, то тут бывает ситуация такая, что мы принудительно загрубляем верхний предел. Если человек говорит, что я просыпаюсь ночью, но считается, что если больше 2 раз за ночь он проснулся ночью от высокого давления, то можно постепенно загрублять верхний предел. Тем самым мы несколько уменьшаем эффективность лечения, но в то же время увеличиваем приемлемость лечения. И, собственно говоря, так как аппарат позволяет все контролировать, ну, взяли, убрали, снизили там на пару сантиметров, там через пару дней посмотрели. Если человеку еще как-то мешает, можно еще снизить. Но если, конечно, уже начинает критически нарастать индекс апноэ, гипопноэ или увеличиваться храп, ну, говорим, тут уже давайте будем привыкать, там адаптироваться и так далее. То есть это тоже такой, может быть, динамический процесс вот при вот этом узком терапевтическом пороге, так называемом. Вторая проблема. Ведь аппарат пытается максимально снизить давление до комфортного, ну, то, с которого человек начинал лечение. Да? А если у человека комфортное давление, допустим, 4, а у него тяжелая степень апноэ сна, где нужно давление, допустим, 12, как только человек, допустим, чуть там устранили нарушение, аппарат начинает снижать. У большинства людей, тут даже сложно сказать почему, он достаточно быстро опять детектирует какие-то начальные проявления обструкции и опять начинает повышать. Но у некоторых пациентов бывает и особо храпа нет, и флоу-лимитации нет, но практически сразу возникает обструктивное апноэ. Как только аппарат снизил аппарат. И получается, что аппарат снизил, несколько обструктивных апноэ аппарат повысил. Потом он только опять чуть снизил, опять несколько обструктивных апноэ повысил. И индекс апноэ может быть существенно выше нормы. И тогда мы должны нижний порог поднимать.
Об этом мы сейчас посмотрим картинки. Так что вот если мы посмотрим, ну я назвал это зоны риска. С одной стороны нам не хочется перебрать, и мы так эмпирически. Считается, что давление 15-16 выше 15 или 16 сантиметров уже, особенно в первый сеанс, трудно переносимо. То есть даже если пациенту потенциально нужно давление выше 16, ну пусть это мы потом его поднимем через 2-3 дня, когда человек в принципе садаптируется. Если мы увидим, что давление уперлось в верхнюю планку, что мы все равно видим сохранение каких-то обструктивных нарушений дыхания, ну через какое-то количество дней мы поднимем. Потому что если мы же в первый день поставим 20, и аппарат, устраняя нарушение, повысит 20, ну как правило мы увидим пробуждение, и человек скажет, что мне плохо, слишком высокое давление. То есть мы всегда ставим верхний предел поначалу 16. Ну это если мы не титруем в условиях онлайн. Ну большинство из вас-то будет титровать в офлайн. То есть вы настроили и отправили человека там полечиться. Да? Так вот верхний предел 16. Нижняя зона риска — это то, что, как я сказал, аппарат может занижать чересчур, пытаясь снизить давление, и возникают соответствующие проблемы. Вот так это, собственно говоря, выглядит, как мы подбираем. Первое — это мы подбираем эмпирически исходное комфортное давление, с которым человеку приятно дышать. Верхнее ставим 16. Вот что вот это такое, кривая, да? Вот она, постепенно. Это так называемый рамп повышения давления. То есть, если у человека сразу развивается обструктивное апноэ, бывает, человек только закрыл газки, буквально через 30 секунд уже апноэ. Мы задаем аппарату некий временной лаг, который не позволяет очень быстро наращивать давление. То есть, в ответ даже на наличие обструкции, вот, допустим, если здесь у нас плавный старт 10 минут, то через 5 минут он где-то максимум сможет поднять до 12. То есть, чтобы аппарат не слишком быстро повышал давление в ответ даже на очевидное нарушение дыхания, чтобы человек все-таки успел заснуть. А вот через 10 минут он уже сможет поднять и до 16. И обычно этот рамп где-то в пределах 10-20 минут, ну в среднем 15 минут. Если же мы имеем проблемы с тем, что аппарат снижает давление, и мы можем видеть много, ну больше, чем надо, обструктивных нарушений. Но обычно это бывает, когда у человека субъективно исходное давление низкое, комфортное, там 4-5, а у него тяжелая степень апноэ. В этой ситуации мы делаем так, что нижняя граница тоже поднимается. Начинается с тех же 6 сантиметров, но за 10 минут аппарат принудительно повысит до 10 сантиметров. Вот здесь видно, да? И дальше уже будет держать эти 10 сантиметров в течение всей ночи. И ходить уже в диапазоне не 6-16, а 10-16. Понятна мысль? Да? Да, еще разок. Значит, обычно в автоматической системе, если мы задаем просто исходное комфортное давление, и, допустим, оно 6, и верхняя граница 16. Вот аппарат в этом диапазоне 6-16 и будет ходить. Не будет нарушений, он опустит до 6. Будут нарушения, он повысит до 16. Но если мы видим, что достаточно много обструктивных нарушений, на фоне того, что аппарат снижать начинает давление, то нам нужно как бы вот этот низкий уровень давления отсечь. То есть не дать аппарату опуститься ниже определенного уровня. Да? Как этот уровень определяется? Есть такое понятие 95-го центиля. Когда аппарат в течение всего времени происходит самонастройка, то сам аппарат рассчитывает этот 95-й центиль. 95% времени лечения должно быть прикрыто эффективным лечебным давлением. Может быть, это сложно понять вот так вот, без графиков и чертежей, но просто надо понять, что в аппарате этот критерий есть. То есть, если вы полечились, он оценил весь уровень давления в течение всей ночи, и он вам написал, что 95-й центиль, например, 12 сантиметров. Да? То, соответственно, первое, что мы делаем, мы ставим исходное давление 6. Вот оно. А нижнюю границу, до которой аппарат выведет за 10 минут, ставим на 2 сантиметрика и на 2 ниже гигапаскаля, чем вот этот 95-й центиль. То есть здесь это будет 10.
И тоже на следующий день смотрим. Если мы видим, что остаются обструктивные нарушения, мы даже можем сделать так, что мы вот эту планку поднимем даже до 95 центиля. То есть аппарат начнет с комфортного давления. Потом, соответственно, вот оно комфортное давление. Выведет там до 10 или даже до 12. Он ниже уже просто не сможет опустить, если человек принудительно опять не активирует вот эту функцию сброса на минимум. Допустим, он проснулся, у него высокое давление, он нажал кнопочку, давление опять упало до комфортного. Потом опять за 10 минут выйдет до того, которое мы установили, вот этот нижний порог, допустим, там 10 или 12. И будет ходить в диапазоне уже от 10 до 16 или от 12 до 16. То есть тем самым мы отсекаем возможность для аппарата давление снижать ниже определенного установленного нами уровня. И это, соответственно, уменьшает количество вот этих вот обструктивных нарушений, которые могут возникнуть, когда аппарат снижает давление. Ну вот, собственно говоря, то, что я вам говорил, здесь некая такая, если в случае избыточного количества обструктивных нарушений, да, определяем 95 центиль, например, он 12, нижняя граница устанавливается на 2 гигапаскаля ниже, да, но верхняя там на 4 гигапаскаля выше. Ну или 16, да, чтобы так уж много не думать. Какие возможные преимущества? Первое. Ну, не непосредственно улучшение эффективности лечения. То есть, если мы просто возьмем итоговый результат по индексу апноэ-гипопноэ, то что СИПАП, что аутосипап, все устранит. То есть, вот считав данные, ну, тем более, как я сказал, если мы СИПАП задаем по верхней границе, да, то мы можем даже лучше получить результаты, чем на аутосипапе. Другое дело, что аутосипап достигает практически того же результата глобально меньшей нагрузкой давлением. То есть это не то, что объективную эффективность улучшает, это то, что увеличивает приемлемость лечения, а это, соответственно, само по себе увеличивает и длительность лечения, и приемлемость лечения, и комфортность лечения. Ну, то есть, если в этом смысле говорить об эффективности лечения, а не просто вот посмотреть на индекс, который вот, оказывается одинаков и на СИПАПе, и на аутосипапе. То есть, если касательно объективной эффективности, то и СИПАП, и аутосипап, они одинаковы. А вот что касается комфорта и контроля, ну, можно с машинами сравнить. Можно из пункта А в пункт Б доехать и на Мерседесе, и на Жигулях. И вообще-то результат будет один и тот же. Но степень комфорта, контроля и безопасности по мере продвижения будет разной. То есть вот я люблю всякие аналогии с машинами, вот похоже на это, да? Обеспечение автоматического подбора эффективного давления. Я еще застал ту ситуацию, когда автоматов не было, и нужно было сидеть всю ночь и крутить ручечку настройки у пациента, да? И даже застал более старые модели СИПАП, аутосипапа, у котором что-то поставило, аппарат что-то не так подобрал, то завысил, то занизил, то еще что-нибудь такое, да. Вот современные вот эти аппараты с прямой дифференцировкой центральных обструктивных остановок дыхания, с вот этим мощным алгоритмом контроля за лечением, фактически, если вы к аутосипапу присоедините еще пульсоксиметр, то это получится респираторная система. Та же самая, да? Не, почему? Есть аппараты, которые прям встроенный пульсоксиметр, но как-то они так не очень пошли. Ну, так, если уж мы титруем, то мы титруем под контролем, если в онлайне титруем, то титруем под контролем нормальной системы, да. А если домой отдавать, ну, если там надо периодически проконтролировать, ну, дал ему обычный пульсоксиметр вот этот вот, да, на кисть и проконтролировал. Хотя такие системы есть, да, и даже у нас как-то была ресмедовская система с встроенным пульсоксиметром. Ну, на самом деле, что-то вот в плане чисто техническом как-то не очень это пошло. Естественно, обеспечение объективного контроля за проводимым лечением, собственно, я показывал, как это все производится. Ну и потенциально это уменьшает затраты на диагностику, даже не потенциально, а вообще уменьшает затраты на диагностику и лечение, потому что в 80 приблизительно по статистикам разным процентах случаев автомат вполне адекватно подберет лечебное давление. То есть вы, собственно говоря, настроили,
ввели исходные параметры, отправили его поспать домой, с утра скачали, считали, увидели, что все хорошо, индекс ниже 5 и все довольны. Да, бывают, конечно, случаи, бывают там сложности, бывают сочетанные расстройства, но это никто, в принципе, не отменял этапность, мы даже так с некоторыми центрами работаем, то есть они вот в амбулаторном режиме все это делают, а если какие-то сложные случаи, ну, допустим, с выраженной тяжелой гипоксией, с какими-то сочетанными расстройствами, ну, они к нам просто банально отправляют, ну, и мы уже этими пациентами там занимаемся, разбираемся в онлайне и так далее. Ну, некие такие тоже результаты сравнения СИПАП и аутосипап. Вот 9 рандомизированных исследований. Не выявлено достоверных различий в снижении индекса апноэ и гипопноэ, ну, как я вам и сказал. То есть, вообще-то, объективная эффективность, она и там одинакова. Но видите, что применение аутосипап достоверно снижало среднее давление в течение ночи. Ну, а некий такой суррогат приемлемости лечения – это увеличение длительности использования СИПАП. Но если человеку комфортнее спать, да, то, соответственно, он просто больше его будет использовать. Ну, хотя некоторые авторы, допустим, не находили различий в субъективной приемлемости. Что касается 2004 года, ну, то есть это 16 лет назад, да, основным лимитирующим фактором тогда было, ну, просто очень дорогая, то есть тогда разница в $2000, я вам скажу, это не то, что сейчас разница в 1000. Да, а если вообще первые аутосипапы, ну, обычный СИПАП стоил 2000, нет, сейчас скажу, но вот тогда, когда уже СИПАП, ну, где-то порядка там $2500, а аутосипап $5000. Ну, а эти годы, которые 2000-е, тогда, извините, это было очень много. Ну, я помню, когда первый СИПАП в 95 году, вот мне там, когда француз рассказывал, что он стоит $5000, который привез, а в Москве двухкомнатная квартира стоила $10 000, то я думал, что никакой нормальный человек лечиться таким аппаратом у нас не будет. Хотя первый же, кого вы полечили, сказал, что не нужна мне квартира, ну хотя не то, что он такой бедный был, а хочу аппарат. Ну и, соответственно, сейчас это не так критично. И аутосипап здесь может быть полезен, ну тогда говорили, в отдельных ситуациях титрация, да. Еще интересно, даже если человек не хочет аутосипап, ну мало ли, хочет сэкономить, да, возможный вариант, то с помощью аутосипапа можно подобрать фиксированное давление, которое вы поставите на сипапе. Это тот же самый 95-й центиль. То есть вы даете на пару-тройку дней, ну или насколько вы хотите потитровать этот аутосипап, потом, соответственно, скачиваете данные, нажимаете кнопочку, и вам выдается параметр вот этого 95-го центиля. Это и есть фиксированное лечебное давление СИПАП-аппарата. То есть, потитровав на автомате, вы, собственно говоря, и даете человеку уже аппарат с фиксированным давлением, которое было получено на основании вот этого аутосипап, титрации этой аутосипап. Интересно, что вот это уже более поздние работы, 2012 год. Опять же, ну, Американская академия медицины сна, сейчас немцы активно говорят, что вот, только в условиях лаборатории нужно титровать, все под контролем ПСГ. В Германии до сих пор стандарт говорит о том, что титрация СИПАП-аппарата должна происходить только в онлайн-режиме в условиях Центра медицины сна. Ну, наверное, у немцев еще денег много осталось. У американцев их уже не осталось. Они уже вполне перешли на аутосипап-титрацию. А в Израиле, Владимир вам сам рассказывал, да, что у них вообще уже как таковая титрация вымерла. Ну, я имею в виду, почти вымерла в центрах. То есть, соответственно, стандартная процедура такая. Поставили диагноз, пойди, тебе выдадут аутосипап, он все подберет. То есть, если вдруг что-то там уже не получилось, ну тогда пациент поступает в лабораторию на титрацию. То есть, стандартная процедура уже ровно такая. Ну и только отдельные островки типа там вот Германии остались еще такие вот, ну у них страховые компании, наверное, богатые, да. Так вот, интересная работа показывает, что взяли первую группу, где у них была полисомнография в сомнологическом центре, титрация СИПАП в ручном режиме в сомнологическом центре, ну что дорого, трудно,
и трудозатратно, да. А вторая группа кардиореспираторный мониторинг в домашних условиях, ну тут же какой-нибудь микрочек там или какая-то респираторная система, да. Дальше дают человеку аутосипап в течение недели, чтобы он адаптировался и принял решение о том, чтобы попользоваться аппаратом. И оказывается, что никакого различия по группам в приемлемости лечения нет. То есть, в общем, что так, но в 3 раза дешевле. Тоже 2010 год, сравнительный анализ итогов диагностики лечения апноэ сна в стоматологическом центре и в домашних условиях. Через 4 недели начала СИПАП-терапии результаты существенно не различались. То есть, в принципе, вполне легитимно у большинства пациентов инициировать аутосипап-терапию, ну или в условиях домашних, или в условиях любой палаты вашего стационара. И при этом не надо сидеть рядом и крутить какие-то ручки. Ну и некие такие заключения, рекомендации по применению аутосипап аппаратов. В сомнологических центрах, ну это некий стандарт оснащения, да, для подбора эффективного лечебного давления, но особенно, которые не имеют стационарных сомнологических коек. Далее это пробное лечение в домашних условиях, где вы можете еще оценить эффективность проводимого лечения. Если человек потом будет пользовать обычный СИПАП, подобрать вот это вот лечебное давление, которое вы установите на обычном СИПАПе, ну и проанализировать данные. Если человек лечится обычным СИПАПом и у него что-то не так, сейчас даже человека не загружают в лабораторию, но если уж какие-то совсем непонятные вопросы, да, а просто дают ему опять аутосипап, он опять переподбирает давление, особенно если вес существенно вырос или существенно снизился, да, когда параметры давления нужно переподобрать. Автомат опять переподбирает параметры лечения, которые опять устанавливаются на аппарате пациента, и он благополучно отправляется со своим СИПАПом домой. Да, конечно, есть ограничения. То есть, если пациент с выраженным хоббл, с выраженным синдромом перекреста, с сочетанными заболеваниями, ну, как я вам говорил, и бессонница, и синдром беспокойных ног, еще какой-нибудь бруксизм там, да, с депрессией, с феноменом нарушения восприятия сна, и в то же время с апноэ, ну, там, наверное, нужно разбираться более серьезно и делать нормальные серьезные исследования в стоматологическом центре. Когда предпочтителен аппарат, это и в домашних условиях. Когда обычно лечебное давление выше 12, ну, как я сказал, критично это выше 15-16, уже большинство пациентов испытывают проблемы. Выше 12 часть из них уже может говорить, что давление несколько мешает. С позиционной зависимой формой, ну, то есть когда на спине гораздо больше нарушений, чем на боку, и которые не имеют возможности посещать сомнологический центр. И мы сейчас тоже, у нас такая услуга, то есть все эти аппараты, они имеют карточки. Вот эту карточку, она постоянно накапливает информацию о лечении. Человек во Владивостоке, он берет эту карточку, вынимает из аппарата, вставляет в компьютер, там пара файлов, и просто эти пара файлов присылает нам. Мы их загружаем к себе в компьютер, открываем вот эту всю картинку, которую мы можем увидеть на аппарате. Даже если нам нужно что-то сделать с аппаратом и перестроить, мы вводим данные прямо в эти файлы, пересылаем их обратно, пациент сбрасывает себе на карточку, вставляет в аппарат, и аппарат перестраивается в связи с нашими настройками. И у нас такая услуга есть, да, допустим, 4 считывания в год, когда человек может амбулаторно, дистанционно сбросить нам данные, мы их проанализируем, скажем, все хорошо или что-то нужно изменить, обратно отошлем, соответственно, аппарат пациента перестроится. Ну и когда не следует применять? Не следует применять у пациентов с центральными нарушениями. Какая ни была бы дифференцировка, точность считается не более 90% дифференцировки центральных и обструктивных нарушений. Одно дело, когда у человека там 3-4 центральных апноэ в час, ну что вариант нормы может быть, когда сны снятся, да? Ну, редко, когда аппарат ошибется, но раз в 2 часа ошибется. Ну ничего страшного, через какое-то время все равно понизит давление. А если у человека чейнстокс и там 30-40 эпизодов в час, то закономерно, вы видели эту картинку, да, аппарат может на каких-то эпизодах ошибаться и завышать давление. Если он 3-4 раза в час зависит давление, и вообще-то приведет к завышению давления, еще дальше нарастанию центральных остановок дыхания. С выраженной застойной сердечной недостаточностью, но это опять же, как правило, это пациенты, у которых и имеется этот же чейнстокс,
Ну и тяжелой хоблой дыхательной недостаточностью, там выраженная внутренняя флоу-лимитация. Да, и там вопрос часто стоит еще вообще не о аутосипапах, а о бипапах, ну или аутобипапах.